Рад приветствовать вас на моем канале «Энергия с неба». И вторая часть о модернизации урагана. Эта вторая часть будет о защите винта ухода в сторону при ураганном ветре. Все-таки у меня руки дошли сделать на скорую руку уход винта в сторону при ураганном ветре. В первой части я там вкратце говорил, что сорвало винт, балластный тормоз начал при 70 вольтах притормаживать мотор-колесо. Напомню, на каждых 100 оборотов в холостом ходу 30 вольт. Начал притормаживать. Балластный тормоз, мотор-колесо несколько раз заревел, ураган, и перестал реветь. Я посмотрел, винта нету. Винт улетел, но удачно приземлился. Лопасти целые остались. В первой части там посмотрите, кто пропустил. Каким я образом на скорую руку сделал уход винта. Сейчас сразу после видео кидаю мотор-колесо с винтом, соответственно, на место устанавливаю. Сейчас ветряк подключен на 2-киловаттный грид, но без кондеров. То уже третья часть будет с кондерами на киловаттный грид. Вот, как видим, я сместил на 10 сантиметров от центра крепления ветрогенератора ось, сместил на 10 сантиметров. То есть мотор-колесо, центр оси мотор-колеса смещено на 10 сантиметров. Соответственно, будет типа в ту сторону винт уходит в сторону. Тут приварен уголок, вот пружина та же, чтобы хвост в одну сторону только срабатывал, а не в обе стороны бегал. Понаблюдаем за этим процессом, как будет уходить при ураганном ветре. Так, я возле урагана. Как видите, ураган хвостом ко мне стал. Вот, наварил кусок уголка, какой был под ногами. А вот сместил мотор-колесо на 10 сантиметров. Может, еще выше, постараюсь залезть. Все снималось для реконструкции по отдельности. Вот где вырез. Вот. Тут будет мотор-колесо, а было где-то тут. На 10 сантиметров я сместил. И в эту сторону будет типа уходить винт в сторону. Соответственно, хвост будет вставать на ветер. И таким образом буду надеяться, что будет срабатывать защита винта в сторону. Вот вблизи. Напомню, ураган вот на высоте 6,5 метров. Вот это крепление от земли. Вот этот уголок, как я наварил. Каким образом все на скорую руку. То не было времени. Неделю где-то ураган был как флюгер без мотор-колеса. Винта не было. А теперь буду надеяться, что если внедрю кондеры, какой-то толк будет. Всем добра и удачи, благодарность за просмотр видео. И не забываем оценить видео по желанию.